Небольшой байк-чек. Руль фикс, рама фит. Радиоседло, которое весит ровно ничего. Вместе с подседельно интегрированным штырем. Задняя втулка, стандартная сальт. В принципе, стандартная сальт, но даже как-то в полном комфорте с другими втулками соревнуются, блять, в прочности, по-моему. Плотно стоит обод, по-моему, какой-то мутант, что ли, байк. Педали Одиссей, классические, уже сколько лет. Шатуны, бюджетные сальт по прочности. Гарантированная прочность, в принципе, можно кататься, они так быстро, не сломаются в обиходе в своем, блядь. Звездочка, по-моему, United, стандартная. По толщине, в принципе, звезда как звезда. По прочности, средней прочности, мне кажется, гринды везет на себе. Вилка Shadow. Модель я не помню, она интегрированная снизу получается для полного. То есть полностью круг там и нету, блядь. Единая она вокруг своей оси. То есть, чтобы снять колесо, необходимо выкручивать полностью болт. Это именно вилка для болтовых втулок. То есть обычно на гайке втулку сюда не поставить. Покрышки зимние, блядь. Не русской фирмы Sunday. В принципе, протектор удивил. Ни разу не соскользнуло. Ни разу не соскользнуло, не было какого-то скольжения. Sunday 100 Psi Max. Обод передний Alienation, втулка я не помню, но стоит она по классике рубля 2. То есть довольно-таки корпус у нее довольно-таки прочно выглядит. Больше стандартной втулки он. Так что можно, я не знаю, флайеры крутить. Вынос Cinema Corey Martinez TNS. В принципе, по виду он довольно-таки массивный. Для десятки вверх, для 9,5 также. Руль Fiction BMX 9,5. Был до этого Shadow, руль 9,25. По своей геометрии, в принципе, мне он удобен. По ширине удобен. 9,5, ширина 30. В принципе, хороший руль. Хотелось бы немного другую, конечно, геометрию в плане геометрии, чтобы он был немного реально выше. И вот этот сам разъем расхода вверх трубы вот этой боковой был поменьше. Но это мои какие-то идеальные там геометрия. Так, грипсы STG. До этого были черные грипсы такие. Черные грипсы, но их раскатывай. Пока что они твердоватые, потом заебись. Живучие грипса. Так что такие дилеммы.